после возвращения оттуда ваш муж стал другим. Питворное влияние Запада. Эти игрушки идиотские. А это странная фраза. Собака друг человека. Странная, если не сказать больше. Каркаде. Где? Ну, перед вами был. Кличка такая. Ну, откуда я знаю? Человек сказал, что его зовут как чай. Видимо, он не виноват. А, я понял. Бывает. И переключился. Он решил, наверное, Психанул. что... Психанул. Наверное, что это смешно, очевидно, решил и переключился. А вы откуда? Как вас зовут? Германия. Да вот что, написано на Россиюшка. Да написано то, написано то. Такое. На заборе. А вы откуда? На заборе тоже пишут, да? Да, да, да. Всякую Хрень. Город-герой Белгород, знаете такой? Ох ты, ё-моё, стояшь оттуда родом. Вот видите, как оно бывает. А как у вас Германия это то занесло? Там же выглянешь в окно, а то как Штирлиц, выглянул в окно, а там немцы. Себе, на самом деле. Да, лучше, чем наши, за окном. Сто процентов. А что вас подвигло уехать? И давно ли? А что там делать? И давно ли? А что там делать? А что там делать в Белгороде? Ну, Белгород не самый плохой город в нашей стране. Вы... На... Не, на самом деле я не спорю. Есть я места спорю. и похожие Но... у нас. Есть. Я согласен. Был во многих. Но скажу так. Белгород это провинциальное местечко, которое, блин, не дает перспектив никаких и э, качества жизни нехти. Все равно. Так или иначе. А вы что, в Берлине а живете? Нет, в Дюссельдорф. Ну, большой город, побольше, наверное. Хотя по населению, наверное, сравним с Белгородом, да? Да нет. А сколько здесь людей живет? Ну, больше полмиллиона. Ну, так у нас почти тысяч. полмиллиона. А уже? Ну, там 300 с чем-то тысяч. 300 с чем-то, ну 300 с чем-то это... Ну, не можно округлить же в эту сторону, правильно? Ну, я могу округлить до миллиона, бесконечно округлять не надо, зачем? Не, но все равно это не самый маленький областной центр, не самая бедная область России. Я согласен с этим, да. Ну, это все такое местечковое, которое. Рядом Украина, Харьков. Ну вот. Само собой. Само собой. не помните, как мы мотались туда раньше. Да и они к нам ездили. ну конечно, ну и что? Ну, Причем тут. Ну, ладно. А теперь. А теперь, теперь... А теперь что? Теперь... А теперь что? Теперь специальная военная война. Ну и все. Вот на этом все и закончилось. Ну да, я Лучше в Германии. А вы уехали как раз, когда началось или раньше? Немножко раньше. Раньше? Ну, не, не хотите да. говорить, не говорите, я не хочу вас принуждать. Не, не, немножко раньше. А что вас... Я, по... вообще, uh -huh. я, я вообще сам рожден э, в uh -huh. вот, ну, в роддоме, да, это очень было давно и все такое. А потом, да, а потом, если вы знаете, разумное... Ну, я там не был, но знать знаю, конечно. Если вы с Белгорода, вы должны знать. Не, знать знаю, но я, я там понял. не был просто. А, я понял. Я же сказал, я не, быть не было, знать знаю. Я понял. Ну, вот я там жил, да. А и я... Что там закончилась эта прелестная история, блин, и сейчас заканчивается в Германии. А там уже как карта ляжет. История ваша заканчивается в Германии, будете куда-то дальше переезжать или что? Не, не Ну, может быть. А, не, ну, почему? Человек свободный, может, может перемещаться куда хочет. Ну правильно. Сегодня как надо дождаться паспорта немецкого и уже там выбирать. Вы достаточно давно уехали, лет 5 наверное, да, раз паспорта уже дожидаетесь. Ну, 8 лет надо дождать. Ну, ну давно. Чуть -чуть давно уехали. Да. Давно. да. Уехали? Ну, уехали? Вот как раз подождем. Уехали вместе с семьей или сам уехали? Ну, основная часть, да. Семью уехал, конечно. А родители ваши в Белгороде, нет? Нет. Тоже уехали? Тоже тут. Тоже туда. Ну, наверное, это правильное я решение. Я не не могу вас за это осуждать, тем более учитывая, что происходит сейчас. Вряд ли я могу вас за это осуждать. Да не надо меня осуждать. Зачем осуждать? А скажите, вот гражданство у нас наш у вас наше еще осталось или вы как как-то по другим документам сейчас живете там? А я ж не знаю, как это все называется сейчас. У вас российское гражданство еще есть? Ну, конечно. Вы будете? От Наверное. Ним... Вы будете? Навер... Наверное. Не, ну у нас разрешено множественное гражданство. Вы ну, будете... вот, а, а его, как во многих странах постсоветского пространства, гражданство своей страны практически невозможно ну, лишиться. Почему отказаться? нет? Можно. Это, очень, это, очень, это очень сложно, на самом деле. Это ну, ну в Дюссельдорф, я думаю, консульство есть, и э, консульские да услуги. Причем, нет, не, не в этом дело. Просто сложно отказаться от гражданства. Сложно его получить, и сложно и от него отказаться. Э, То это у, нас такая он сейчас, машина, у нас сейчас раздают с... э, Донецким, Луганским, ну, с территории, которые, как у нас говорят, освобождены. Как у нас заявляют. Да, дело в том, что дело дело в том, что им раздают это гражданство, которое на самом деле не имеет никакого э, юридического смысла в других странах. Да, но если они видят, что вот, ну и все, вот и все. А это так, но в, есть... вопрос ну, состоит, есть... вопрос состоит в том, что внутри до страны оно имеет смысл, право голосовать. И все. А ну ну внутри, ну внутри возможно, да. А потом, когда они кинутся, блин, куда-нибудь смыться, блин, с России, они и это фейковое гражданство не смогут э, свое. И у них вообще никакого гражданства. Они бомжи всего мира. Эти люди а люди... Ни, одного даже, ни одного даже города. <связываем> ну, это вообще смешно. Ну, эти люди, э, многие из них, я не скажу, конечно, что все, э, так хотели вхождения в состав России и, из Украины. Есть, не понимали, куда они идут, честно. Они не понимали, что Маломальский нормальный человек стремится отсюда смыться. А они <связь> а, а <не> хотели войти. <связь> я, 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 я вам скажу так, тут много э, Украины беженцы, да? Вот они получили укра... э, у... украинские беженцы получили гражданство России, только лишь они получили его тут уже в Германии, только лишь для того, чтобы переоформить свою недвижимость. Ну то есть это ее это какие продать... с, те, те территории, которые под нами или что? <связь> Это территории там, ну, Мариуполь, там, yeah. я вот с мариупольцами yeah. общался, интересно. Вот, они получили чисто гражданство для того, чтобы э, продать свои, э, еще там, если остались там квартиры. Ну, no, потому там, что они без шут. гражданства российского никаких юридических действий Да. Сказать, вот, не вот они, вот они чисто э, это все как бы оформили, паспорт получили российский, продали все к чертовой матери, и вот так паспорт российский вырвал, ну, все, его нет. Вот и все. А украинский паспорт у них есть? Я, ну по потому что они товар... с ним могут по всему миру ездить. Ну по большому счету может быть и это хитрость какая-то. Но но российские они не считают документ. Ну, это была только лишь бумажка, только лишь была бумажка для того, чтобы э, как бы. Ну, я понимаю. Покормить. Чтобы совершить юридические действия. Сохранить. В общем, да, я сохран... я вам Сохрани. скажу, что для Украины Сохрани. эти юридические действия. Э юридического значения не имеют, то есть не наполнены юридическим смыслом. Все эти сделки... Для я я не знаю ну, понятно но... они деньги на руки и... получили и дальше мы все равно да деньги получили и поехали дальше. И, и дальше мы все, все равно а там уже как -то будет. Угу. но они хотя смеются тоже говорят но а сейчас если так разобраться мы уже получается и для России как бы чужие да и для Украины мы уже тоже как бы предатели потому что получили э, гражданство это не то так ну, на то самом есть... деле Украина это, к этому относится такое. Украина к этому относится в отличие от нас э, куда более лояльно это они не правы я не, я не, знаю. Ну, я то, что слышал, то слышал. Это я у нас, не, я не т... буду. включаю наше телевидение, ну, иногда все-таки оно включается, оно иногда фоном просто гавкает. Я могу сказать, что я захожу в чат-рулетку пообщаться, чтобы отдохнуть от этого дебильного телевизора. Вот. Но, mm -hmm. тем не менее, что я хотел сказать, блин. Меня вот эти вот сделки ничтожные. Ну. Ничтожные сделки по недвижимости сбили. Блин, блин, блин. Они ничтожные, это э, э, ничтожные, это не ничтожные сделки, на самом деле. Это люди, когда всю жизнь там. Не, не, работали, юридически на ничтожные на сделки. Я... А, юридически. да, да, да юридически ничтожные сзади, сделки. Сзади, так да. вот, я захожу сюда отдохнуть, а здесь часто не отдыхаю. Вот, как правило, людям русские из-за границы они куда более адекватно воспринимают действительность происходящую внутри нашей страны чем люди живущие У. внутри нашей страны понимаете э -э не, не все поверьте нет не, не все крибы. конечно не все безусловно не все. я встречаю тут любителей путина Далеко которые там соединенных штатов любят путина понимаете Любитель для Путина из любой точки мира, но тем не менее. Тут, э... тут, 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 тут есть у нас магазины, они мульти, как бы национальные, интернациональные магазины считаются, но их считают все русскими магазинами. Ну, там товары, там, ну, типа российские, да, там, ну, считалось, На самом деле, там все, и польская, и чешская, ну, короче, из, из Украины товары. Вот. И вот там колбаса и со знаком СССР. Вот она там продается. Она продается на ура. Те бегут и хватает вот эту колбасу, блин. Ну, честно говоря, ну, или люди. Это, это хорошая ну, работа, пропаганды российской. Это качество. Это, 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 это очень интересно. И они бегут, да, это просто интересно. Я говорю э, я, как бы Советский Союз хорошо помню, я не молодой, сильно, да. Я все помню хорошо. Ну, блин. Разве была колбаса при Советском Союзе хорошая? Ну, не хватает, потому что значок этот и все, глаза... Ну, вы же помните, что 8 лет назад мы ездили в Харьков покупать продукты питания, потому что даже за 70 километров они были лучше, чем у нас. Да, и, и скажу так, из Украины приезжали на рынок торговать ну, селяли, да. И, и, да, ой, это украинская мова, и все, и погнали, все, это если холл привез... Сало, это, блин, самое лучшее сало, и там стоит очередь. Ну так оно так Рядом, и, ну, и так оно так и было. Так и есть, да. Ну нет, ну то, то понятно. Так что это не обсуждается. Так что такие пироги, блин. Окей, по... дальше. Пойдем. А я, кстати, знаю украинский язык. Я думаю, что вы тоже знаете. Ну, у Белгородишки. Ну да, Половина сел разговаривает на украинском языке. У меня бабушка время спрашивал. Ба, а что-то арбуз у нее, кого? Каву. Каву. О, кавунчика взяла, кавунчика взяла, кавунчика взяла, о, кавунчика. С, ну, а мне арбуз. не подобается, честно, мы не Каунчик. подобается украинскому. Надужу. Да, да. вообще не вопрос. Это... Потому что Белгород такой мульти... Как... Национальный. Ну, вот, при... ну да, приграничный, мульти... ну что там, при... ну приграничный. Приграничный, да, ничего не сделаешь. Да, это у так. Нас село рядом было безлюдов, так э, э, вообще. Это... Там живут, там живут. Все, все. В соседней Харьковской области тоже есть безлюдовка, мы ее нещадно бомбим, нещадно. Наверное, не хотим, чтобы было две безлюдовки. В Харькове именно, да? Ну, на юге города Харькова, там есть тоже у них безлюдовка, у них там курортная зона. А, я понял. Не, то просто село, это... Не, ну я знаю нашу безлюдовку. Uh, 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 ну, возле водохранилища. Да, тоже покину, возле водохранилища, да. Да, да, да. Тут есть такой маленький, небольшой. Ладненько, поехали дальше. Те, ну, интересно было. Ну, ладно, <laughs> давай. <laughs> давай. Не хочешь, не надо. Ну, что ж, я, я же не промушу, Я намагался его затримать. Но же вы видите... Воронеж, а ну-ка давайте, Воронеж. Воронеж, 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 Воронеж. Нет, не Воронеж.